эти брутальные лица. Они явно приехали сюда не шутки шутить. Блять, ну ты чё? Конкуренты! Это были конкуренты. Простите, а сейчас паровое. Не поедем на Береговой, на электричку, и там мы встретимся. О, кстати, вот мой друг Евгений Евгеньевич вел тоже параллельную фотосъемку. Это все нормально. Это было сурово. Я мало видел их. Но надеюсь, в медленном повторе посмотрю более внимательно. Всем привет. Здрасте. Да.